краской. Да, я согласен. Душа русского человека по-настоящему многогранна, и она отлично передает любовь к родине. Справедливо. А продолжит тему любви к России Галена Олег со стихотворением Евгения Евтушенко. Большая ты, Россия! Поприветствуем бурными аплодисментами! Олег, ждем вас на сцене. Можно еще аплодировать. Большая ты, Россия! И вширь, и в глубину, как руки не раскину, тебя не обниму. Ты вместе с пистолетом, как рану, а не роль, твоим большим поэтом дала большую боль. Большие здесь морозы, от них не жди тепла. Большие были слезы, большая кровь была. Большие перемены не обошлись без бед. Большими были цены твоих больших побед. Ты вышептала ртами больших очередей. Нет маленьких страданий, нет маленьких людей. Россия, ты большая, и будь всегда большой, себя не разрешай мельчать ни в чем душой. Ты мертвых нас разбудишь, нам силу дашь взаймы, и ты большая будешь, пока большие мы. Спасибо большое, Олег, давайте еще раз поаплодируем.